Фу, жарко слишком. Сейчас жарко. Воу. Сейчас тоже жарко. А где крышка? Вон. Далеко Вон там? палочка, вон палочка. Нет, поздно. Так вон крышечка Да, есть. Знаешь, что говорили? Я понял. Закрываешь эту херню, кидаешь, она взрывается. Ты так уже делал? Видишь? Чихнул. Там был только что огонь вообще прям. Ух, хорошо. Поджарилось так смешно. А может смазку тоже? Чего? Давай. Да я не знаю, мы-то как дебилы. Она, кстати, от нее тоже горит. Ничего. А? Ничего еще. Она вообще-то делает. Смотри. Не горит еще ничего. Она наоборот горит. Ты что, шутишь? Угу. Да, вот. Капец, блин, маньяки, блин, хреновые. А тут еще будет так вонять костром. Я не знаю, я отсюда чувствую только этот лосьон, блин, или как этот мы нашли.